Доброе утро! Сегодня у нас хороший день, и давайте мы начнем его с библейского совета. В этот раз мы поговорим о том, что делать, если вас одолевает чувство беспокойства. Современный мир изобилует информацией. Целые потоки поступают в наш разум из интернета, телевидения, радио, общения с людьми. Очень часто наплыв негатива вызывает у нас беспокойство. Тревога и неуверенность ⁇ не лучшая атмосфера для жизни. Вряд ли напряженный, обеспокоенный человек счастлив. Вряд ли человек сделает работу хорошо, если его разум наполнен тревожными мыслями. Для таких ситуаций Библия дает нам совет. В послании к филиппийцам написано, не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве, прошении, с благодарением открывайте свои желания перед Богом. И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши. Люди, которые привыкли доверять Богу, имеют мир в сердце. Библия говорит, что этот мир выше нашего беспокойного разума. Сегодня я хочу вас вдохновить. Что бы ни происходило вокруг, доверьте свою жизнь Богу. Просто уделите несколько минут для молитвы, и вы почувствуете в своем сердце великий Божий мир. Спасибо, что были с нами. Я желаю вам хорошего дня. И не забывайте, милость Божья обновляется над вами каждое утро.